Когда речь заходит о самых опасных птицах, на ум приходит южный казуар. Эта величественная птица достигает высоты до 2 метров и может весить до 76 килограммов. При своей впечатляющей внешности с блестящими перьями и странным шлемом на голове казуар представляет реальную угрозу. Если вы оказались лицом к лицу с этой птицей, главное не поворачиваться спиной и не убегать. Лучше медленно отступать, сохраняя зрительный контакт. Любое резкое движение казуар может воспринять как вызов.